В этом видео я спросил у более чем 20 про игроков по 3 совета по импруву. Я составил подробный топ советов, где у нас будет победитель. Поехали. Для начала пройдемся по одиночным советам, которые не повторяются от игрока к игроку. Начнем с моего друга Зейвера. Go for cool scores that so happen to give PP, rather than go for PP scores. Зачем играть карты, которые просто дают ПП, если в игре есть сотни карт, которые тоже могут дать ПП, но при помощи которых ты выучишь какой-нибудь новый паттерн или новый скиллсет? Не обязательно играть карты, в которых нужно учиться играть каждый ее аспект, ведь есть такие, где на данный момент ты не можешь играть только что-то одно. But the map was already easy, it was just those couple streams. After a couple months, not only did I FC raise my sword, I FC'd Sidetrack Days with Hard Rock, FC'd Honesty. Just from that one pattern, all these maps just opened up. Далее совет от Дизастера. Можешь поставить на паузу, чтобы прочитать. Кому как, но мне кажется, в этом есть своя правда. Уверенность в себе действительно играет свою роль, и если постоянно ныть, что ты ничего не можешь, то, наверное, так и есть. А сейчас все 3 совета от Денча. Делать перерывы от игры иногда, чтобы у тебя была мотивация играть. Потому что когда у тебя есть дохуя мотивации играть и дохуя времени, то ты будешь импровиться. Не играть слишком много, чтобы не словить RSI. Разминать руку перед игрой. Хороший вармап должен быть всегда. Меня немного удивило то, что последние 2 совета идеально сходятся с тем, что говорил Зутинейтор в своем интервью. В нем мы подробно обсудили последние 2 совета. Советую его посмотреть. Этернум. Игрок из топ-40. Так... Стоп, у Гаши был похожий совет. А, я понял. Очень важно прямо перед игрой никогда не дрочить. А пока смотрящего это видео Талалу кукожит от кринжа, мы идем дальше. Далее по списку идет Фрэнки. If you can't get the score you want on a map in 2 free tries, move on a different map and come back to it later. Helps prevent mind blocks. Лично могу ручаться за этот совет, так как в декабре мне пришлось брать месячный перерыв из-за того, что я заходил в игру, играл 5 карт по 50 ретраев и выходил в тильте. Долгий спам одних карт очень сильно бьет по менталке, так как не получая нужный скор, ты только ловишь майндблоки и не видишь импрува. Отличный совет. А знали ли вы, что вы все уже подписаны на канал? Кроме тебя, Сань. И Саш, ты не мог бы подписаться? Ты буквально единственный. Каблейзи Кик говорят тебе, что нужно ставить цели. Не стоит целиться сразу на самый верх. Идти нужно по чуть-чуть маленькими шажками, и у тебя все получится. Мы уже затрагивали тему менталки. Про нее в своих советах говорил Дизастер, и сейчас об этом напоминает Талала. Учись получать удовольствие от того, что вызывает у тебя агрессию. И вот что ты начинаешь учиться играть, когда тебе нравится играть то, что у тебя получается хуёво. И когда у тебя есть сила это преодолевать. Ну и очевидно, сократить время на тильт, потому что это путь в никуда. Начинаются советы, которые дали сразу несколько игроков. Сейчас это Калидеон, Дизастер, Талала и Алюметри. Просто можете взять и спиздить у какого-нибудь из про-игроков их сетап. В чем смысл пытаться скопировать чью-то зону, чей-то майндсет, хват или чей-то плейстайл, если достигнув этого сам, ты получишь тонну знаний и опыта, плюс сам научишься чувствовать себя комфортно во время игры. Играть в игру ты учишься сам. Не поставят же про-игроки, которых ты копируешь, твои скоро за тебя. Играй разновидность. Зейвер, Teach to Play, Калидеон, Джордан ВБР и Алюметри. Фармить один тип карт это, конечно, здорово, циферки делают... Но так ты ограничиваешь себя в способности играть разные интересные карты. Топ-3. Мы уже близко. Trail Mix, Мила, Киг, Акалибет и Lifeline говорят про... Блять. Честно, эти советы никак не объясняют, что и как тебе нужно играть. Но с другой стороны, я не думаю, что про-игроки стали таковыми, просто сидя на диване, смотря обучающие видео по ОСу. Окей, с вечными советами покончено. ВВВ, Дизастер, Чикони, Гаша, Мила, Алюм, Акалибет и Lifeline. Второе место... Enjoy Game. Я даже ничего тут говорить не буду. Типа, поняли? Чтобы играть в игру, надо, чтобы она нравилась, да? Да. Первое место. Самый частый совет от проигроков. Тот, кого вы не ожидали тут увидеть. Совет, который оказался даже важнее Плеймора и Enjoy Game. Зейвер, Teach to Play, ВВВ, Каблейз, Чикони, Этернум, Фрэнки, Чоко и Lifeline. 9 игроков из 20. Просто не спешить.
На самом деле, это действительно самый актуальный совет, учитывая текущую мету фарма и мету коротких фармакарт, начало которой датируется примерно 2018 годом, когда подобные карты резко начали заполнять ранкед. Возвращаясь к самому первому совету из видео, когда я начинал, в основном игрались классные карты и песни, которые по совместительству давали ПП. Сейчас главным аспектом стало ПП, но при чем тут спешка? А при том, что вместе с ПП фарм метой новые игроки, не способные нормально играть даже 4 звезды, сразу же прыгают на 6, а то и выше. Почти каждый из 9 перечисленных игроков указывает на необходимость в построении какой-то базы, какого-то фундамента умений, благодаря которому будет расти общий скилл вместе с ПП. Смотри, твоя цель — это чтобы вот этот график не стоял на месте, правильно? С твоим плейстайлом ты не сможешь поддерживать его в таком состоянии долго. Реальный постоянный рост гораздо сложнее. Твоя задача — попытаться максимально учесть каждый совет, данный в этом видео. Возможно, не все, но игнорируя какой-либо из аспектов, ты в конце концов просто упрешься в непроходимую стену, и тебе придется начинать над ним работать. Рост в этой игре — это не просто ПП. Это большое количество умений, как физических, так и ментальных, и каждый из нас более или менее предрасположен к каждому из них. Играй в игру, набирайся опыта, и у тебя все получится. Спасибо за просмотр.